природные жвачки и антистрессы. Сборник отдельных серий нет. Всем привет, ребята, и это природные жвачки и антистрессы. Это природная жвачка под названием, что ли, пчелиный воск. Да, это очень вкусно, наверное. А вот это смола деревьев. Я думаю, это тоже хорошая природная жвачка. Могу еще порекомендовать вам как природную жвачку листья мяты. Природные антистрессы. Серия 2. Итак, это природные антистрессы. И вот это у нас яйцо акулы. Это тоже как бы антистресс, но сжимать нельзя. Там живая акула живет. А вот это лягушки и гринки. Похоже на Орбис. Тоже может быть антистрессом, но нельзя сжимать. Там маленькие лягушки, головастики. Следующий антистресс – это медуза. Хотя это целое живое существо, оно просто так грациозно плавает и снимает стресс. Конец сборника.